this computer. So, good evening, Russia. Добрый вечер, Россия. And welcome to this Zoom called Your Business is Your Inspiration. И добро пожаловать на этот Zoom-звонок. Ваш бизнес — ваше вдохновение. I'm very happy to announce that this class was born in Moscow in July during a three-day body class. Я очень рада сообщить, что этот класс был рожден в тот момент, когда я находилась в Москве на трехдневном телесном классе в июле. I don't think that I have facilitated a class so far that included so many questions about how to create the business, how to make more money. И я даже не могу вспомнить, чтобы я фасилитировала такой класс, на котором было столько вопросов по поводу того, как создавать бизнес, как сделать больше денег. It was about bodies, and it turned out to be bodies and business. Это был класс о теле, а превратился класс о бизнесе и о теле. And that's great, because there is actually no separation between us and our business. И это действительно великолепно, потому что нет разделения между нами и тем бизнесом, который мы ведем. We are a generative energy space and consciousness, and our business has also a life force. Мы являемся генеративной энергией, сознанием и осознанностью, и наш бизнес — это тоже наша сила. So, September 19, we will start this free month program called Your Business is Your Inspiration. И 19 сентября мы начинаем трехмесячную программу, которая называется «Ваш бизнес — ваше вдохновение». Because why is it called Your Business is Your Inspiration? Because you don't need actually anything to motivate you. И почему же на самом деле эта программа так называется «Ваш бизнес — ваше вдохновение»? Потому что на самом деле вам не нужно ничего, чтобы было для вас пинком под зад и мотивацией. Inspiration is everywhere. И вдохновение будет во всем. Inspiration can come from listening to this telecall, or from walking, or from going to the gym. Inspiration is everywhere. И вдохновение может приходить отовсюду. Например, если вы слушаете этот звонок, или идете на прогулку, или идете в спортзал, и везде вы можете черпать это вдохновение. The question is more, what is your vision? И больше вопрос о том, какой ваш взгляд на это все. What is the purpose with your life? И какие цели есть у вас в жизни? What are your core values? И какие ваши базовые цели и ценности? 10 years from now, 15 years, 50 years from now. Через 10 лет от нынешнего момента, через 50 лет от нынешнего момента. What if you create your life and your business 50 years in the future? А что, если вы можете создавать свой бизнес и свою жизнь на 50 лет вперед? And from a point of view that creates possibilities for everyone, not only for you. И с той точки зрения, что создает больше возможностей для всех, а не только для вас. By focusing on what contribution can I be, universe, not what is he doing or she doing and how can I compete. С точки зрения того, каким вдохновением и каким вкладом я могу быть, а не то, смотря на то, что делает тот или другой человек. I have to mute you, just a second. I have to mute everybody, and now I will unmute you. Okay, cool. Okay, maybe it is you, I don't know. But anyhow, by focusing on that, we are actually stepping into some limitless capacities and energy. И когда мы на этом фокусируемся, мы обретаем безграничные возможности получения энергии. And we are not vested into what will come for tomorrow or in a week, but we are looking with the perspective that is 100 years from now.
И с этой точки зрения мы не смотрим, что произойдет завтра или через неделю, мы смотрим на перспективу на сотни лет вперед. And if we have a challenge on the way, we are actually not making it so significant. И если перед нами предстает какой-то вызов, мы его не делаем каким-то важным. When we stop looking at the problems and we only see situations and are being in the question and are looking for more possibilities, then we have totally new glasses to look with. И если мы продолжаем находиться в вопросе, если мы смотрим на новые возможности, мы как будто надеваем совершенно новые очки и имеем новый взгляд на эту ситуацию. What if you can ask the question every day, what can I be or do different today that will contribute to expand my business and my life every day? А что, если каждый день вы будете находиться в вопросе, что сегодня я могу делать и быть иначе, чтобы создала мой бизнес совершенно другим образом? If your business is a lover, how innovative would you be to inspire your lover? И если ваш бизнес является вашим любовником, каким бы соблазнительным вы могли быть для того, чтобы вдохновить вашего любовника? Right? Or to empower them, or to honor them, or to play with them. И чтобы вдохновить его, или играть с ним, или соблазнить его. Imagine if you have that point of view about you, or about your business, and you add that energy to it. Представьте, что у вас будет вот эта энергия, которую вы можете добавить в ваш бизнес и ваши взаимоотношения с ним. What will show up for you? И что тогда будет возникать для вас? When you are aware about your finances, when you are aware about all the information and you are just looking at your roadmap and know. Когда вы будете полностью в осознанности по поводу информации, которую вы получаете, по поводу ваших финансов и по поводу ваших собственных выборов и что они создают. When you are the leader of your life, when you are committed to your life. Когда вы являетесь лидером своей жизни, когда вы полностью включены и посвящены ей. This is the energy that you want to have. Это та энергия, которую вы хотели бы иметь. What if you contribute to other people to become billionaires? А что, если вы будете являться вкладом для того, чтобы другие люди становились миллионерами? What would that create for you and for the world? А что это будет создавать для вас и для всего мира? And what if universe supported you in all of this and had your back? А что если Вселенная будет поддерживать и сопровождать вас во всех этих выборах? So if all those questions speak to you, и если все вот эти вопросы откликаются для вас, come and join me. Присоединяйтесь к Кладице. This class will be translated in 10 different languages. И этот класс будет переводиться на 10 разных языков. And the energy will be just so amazing. И энергия будет настолько потрясающей. And you are going to drive your car and I'm going to sit next to you so that we can design the life that you desire. Вы будете управлять своим бизнесом, а я буду сопровождать вас, сидеть рядом, и вы будете создавать жизнь, ту, которую вы хотите создать. We will look at the target, we will look at the vision, and we will use the tools and an action plans to take you there. Мы будем смотреть ваше видение, ваше представление, вы будете использовать все инструменты, и мы будем предпринимать действия для того, чтобы вы достигли ваших целей. Today I was working out. И сегодня я прогуливалась. And I realized that it is a similar energy as running a business. Я заметила, что это та же самая энергия, тоже как управлять своим бизнесом. It involves to have a goal with your working out and to have fun and to enjoy it and to change something. Когда вы включены в то, чтобы веселиться, чтобы что-то менять и сопровождать все это.
The goal doesn't have to mean that you want to lose weight. It can be actually to release energy and to have this happy feeling when you when your endorphins are when you gain endorphins. И, например, цель может быть не просто похудеть, а то, когда вы наполнены энергией и вы живете вот на эндорфинах, когда ваше тело поет и пляшет. And it is the same with your business. If you are an access bars facilitator and you want more clients, you would like to have a recipe to generate more revenue. И то же самое касается и вашего бизнеса. Если вы, например, фасилитатор баров, то, конечно же, вы будете желать того, чтобы ваши потоки денежные, они все время увеличивались. And when you have your target, what you would like to create with it, then the energy will be there. И когда у вас есть цель, к которой вы идете, и у вас появляется энергия на то, чтобы следовать этому пути. What I will help you with is to find the strategy and to give you the tools. С чем я вам буду помогать, это то, как найти свою стратегию и как использовать инструменты для того, чтобы достичь ваших целей. How to build your brand, how to create with almost no money sometimes. Как сделать себя брендом, как создавать, иногда даже совершенно без денег. Because do you know what? Success comes in steps. Потому что знаете что? Успех, он приходит постепенно. If your clients are not coming to you immediately, but you actually put that energy into your business, in 6 months they will show up, or in a year. Например, если вам сейчас нет клиентов, но вы продолжаете вкладывать энергию в свой бизнес, случится такое, что они придут, ваши клиенты придут к вам через полгода, либо через год, но они все время обязательно придут. So it's about you never stopping and knowing that everything is possible if you demand from you to commit to create. И это о том, чтобы знать, что все возможно, когда вы являетесь требованием, запросом к самому себе, и вы преданы тому, что вы требуете. So, thank you so much for joining the Zoom, and I hope to see you September 19. I will be in Rome at the Maestro class with Dane here. Спасибо большое за то, что вы присоединились к этому Zoom-звонку. И 19 сентября стартует программа. Я надеюсь, что вы все присоединитесь к этой программе. В этот момент я буду как раз на классе маэстро с Дэйном Хиром в Риме. Which means that I will add that energy to your contribution. И я добавлю этой энергии и вкладом для вас. And you will probably perceive the possibilities with this creation. И, конечно же, вы обязательно почувствуете все возможности, которые будут созданы на этой программе. So as soon as you register and pay, you will get some homework so that we can get you going. И когда вы регистрируетесь и после оплаты, вы получаете домашнее задание, с которого мы начинаем эту программу. For more information, please contact Evgenia Jakova, Evgenia Salva, and Ekaterina, my three amazing friends in Russia. И для того, чтобы получить больше информации о том, как присоединиться к этой программе, пожалуйста, свяжитесь с Евгенией Сальвой, Евгенией Дьяковой, Екатериной Щербатовой, моими тремя замечательными друзьями из России. And for Kazakhstan, you can talk to Nazira. И для Казахстана вы можете поговорить с Назирой. So let's rock. И давайте вместе будем зажигать. How do you say rock in Russian? In Russia we have слово word is зажечь. It's like to make fire. To make fire. Yes, bloody is a real fireball.
Thank you so much. Спасибо. And have a wonderful good night. And talk to you soon. Да, добрый вечер всем, превосходной ночи, и будем рады видеть вас вновь и пообщаться вместе на программе. Bye! Пока-пока!